Спорт в первую очередь – победа не над противником, а над самим собой. Лучше всех это знают атлеты с инвалидностью. Им приходится преодолевать куда больше препятствий, чем здоровым спортсменам. Теперь обладатели бесценного опыта делятся им с ветеранами боевых действий. Пришел на мероприятие паралимпийских наших ребят, посмотреть на духом сильных людей. Да, сам я лично, честно скажу, далек от спорта, но хочу вот тоже чем-то заняться, так чтобы, как бы пример подрастающему поколению. Да и самим паралимпийцам только в радость поведать о своих историях. Я систематически провожу уроки доброты, паралимпийские уроки. Также для ветеранов СВО провожу мастер-классы, где рассказываю о спорте, о стрельбе из лука, да, в том числе. И, конечно, меня очень радует результат, что после моих мастер-классов приходят на тренировки и участвуют уже на соревнованиях. И вот живой тому пример. Это Алексей Антипин. 3 года назад после демобилизации он пришел на мастер-класс Степаниды Артахиновой в рамках проекта «Мужество». Поначалу занимался стрельбой из лука, но любовь к спорту быстро распространилась и на другие виды. Закаляет характер, конечно же, сила, выносливость, здоровье, социализация, что немаловажно, например. И, я думаю, самореализация. Каждый может найти свой вид спорта, который ему будет по душе, и там достигать, ставить определенные цели и достигать их. Сейчас Алексей концентрирует внимание на волейболе сидя. Ему нравится работать в коллективе. И усилия дали плоды. Вместе с командой он стал серебряным призером Кубка «Защитники Отечества». Вот такие соревнования, встречи – это очень имеющие большое значение, прежде всего, и для этих ребят, и для всех нас. Поэтому мы будем продолжать. И наше желание, чтобы Кубок «Защитники Отечества» приближался и проводился и в муниципалитетах в том числе. А спорт адаптивный становился возможным и доступным в каждом малом населенном пункте. Самый сложный первый шаг сделан, а остальные трудности кажутся не такими уж и значительными, если знаешь, что тебя поддержат умелые наставники. Эржена Гармаева, Джулустан Иннокентьев, Якутск.